С нами на связи Руслан Орохов, политехнолог, управляющий партнер компании Пиджар Консалтинг, группа Лси, а также автор телеграм канала Орохов. Руслан, приветствую вас на Фридом и слава Украине. Что скажете о важности этого документа? В чем действительно заключается его такая некая особенность? Мы просто сейчас очень много слышим разных заявлений разных да, о разных соглашениях, о разных каких-то планах совместных тех или иных стран в помощи Украине. Вот о чем конкретно этот документ и в принципе как оцениваете визит президента Украины во Францию и результаты этого визита? Ну, можно констатировать теплое отношение между двумя президентами. Макрон очень тепло принял. И то, что сегодня он, имея политическую волю, задекларировал готовность в течение 10 лет подписывать разные контракты на современное вооружение с Францией, чтобы Франция производители французские как и систем противовоздушной обороны, так и э, конкретно производители этой марки э, летательных аппаратов, будут предоставлять. То есть это не контракт, а условно меморандум о взаимопонимании, что вот в течение такого-то периода Франция готова обеспечить возможность для реализации таких контрактов. В свою очередь, Украина готова к покупке определенного набора техники и боеприпасов для того, чтобы обеспечить способность Украины оборонять свои воздушные рубежи от внешних воздушных урос со стороны Российской Федерации. Естественно, это хорошо, то есть это дает возможность планировать горизонт будущего, то есть Украина может теперь рассчитывать в дальнейшем развитие своего потенциала, силу ВВС наших для того, чтобы обеспечить большее количество огневой поддержки в борьбе с вражескими воздушными целями. Но ключевое, что как бы слабая сторона, да, то есть это, это как бы фьючерсный контракт. То есть мы говорим о том, что вот в результате этого документа в будущем будут контракты, которые дадут результаты. А это не о э, секундной помощи, это не о э, секундном предоставлении самолетов, боеприпасов и так далее. Но однозначно это хорошо в копилку э, оптимистического будущего, вот если шведы, да и вот французы, ну вдруг еще там какие-то будут э, подписанты из других стран, обеспечит нас в э, таком ближайшем, среднесрочном будущем всем необходимым, то в случае заморозки боевых действий уровень боеспособности вооруженных сил Украины может вырасти до таких масштабов, что и впредь возможно Российская Федерация откажется от намерений в будущем опять атаковать Украину. Что мы настолько станем сильными, что действительно там через 3-10 лет объем технической способности, наличие боеприпасов к этим новым техническим возможностям украинских ВСУ будет настолько мощным, что цена агрессии будет превышать возможные дивиденды. Студия. А, Руслан, если да, посмотреть, мы а, долго слышали дискуссию там и про F-16, и про Миражи, и про Грейпены. Вот теперь а, речь идет о том, что Рафали нам дали. Это, а, я понимаю, что вы не военный эксперт, но я так понимаю, что передача тех или иных видов вооружений ⁇ это в том числе и политические сигналы, или я ошибаюсь? Ну, я вот как раз и начал с того, что это и визит, и, и прием, и на, декларация о будущих, да, взаимных проекта ВПК и продажи и самолетов, и боеприпасов, это именно политический, потому что сам документ, он политический, то есть это не есть контракт, который нужно да, голосовать в парламенте, какие-то там обязательства, то есть это фактически демонстрация политической воли Франции в лице президента в дальнейшем, как минимум в течение 10 лет, стоять рядом с нами и где описаны способы, как они могут поддержать Украину в техническом оснащении наших вооруженных сил, и даже описаны там сроки, да, определенная номенклатура, что именно и как могут предоставлять, а вот а дальше уже механизм воплощения в жизнь за да, правительством Украины и парламентом. Студия. А это для а Украины сигнал или для страны агрессора тут тоже есть некие месседжи, которые им? Я собирают, думаю, что же... это и. Во-первых, ну когда вот сейчас говорят, и у нас как бы да есть такие опасные звонки с фронта, вот президент сам был вынужден посещать Запорожье, и вот как бы, политическая внутренняя турбулентность способствует да всяким вражеским ИПСО-компаниям да, создав... создав... создается ощущение как внутри Украины, так и вне, что смотрите, вот, поддержка падает, вот, вы должны согласиться на тех условиях, которые есть. И тут крайне важно и как для украинского общества да, демонстрация внешних партнеров, что внешние партнеры с нами и не только в эту секунду, а это такое решение с длительным периодом реализации, что они годами, десятилетиями будут с нами. Это и для нашего общества сигнал. Смотрите, вот французы с нами. И сигнал для Кремля, что смотрите. Да, вы можете проводить типсы компании, демонстрировать, якобы, что тут есть проблемы, что не следует поддерживать Украину. Но невзирая ни на что, мы знаем, что враг у нас один – это агрессор в Кремле, и мы будем делать все необходимое, чтобы поддержать Украину в борьбе за свою независимость. Зависимость и суверенитет. И никакие проблемы, которые возникают по этому этом пути во время защиты рубежей Европы, не остановят нас в этом намерении. Вот, кстати говоря, о том, что мир в Украине будет достигнут до 2027 года, заявил президент Франции Макрон во время, вот, так понимаю, этой встречи с президентом Украины Владимиром Зеленским. По словам Макрона, последние месяцы были обозначены решениями, которые стали настоящими поворотными моментами в этой войне. В частности, речь идет об ограничениях, которые США против российских нефтегазовых компаний Роснефти и Лукойл, а также о 19-м пакете санкций которые приняли в Европейском Союзе, услышим прямо у речь президента и продолжим обсуждение. Перед лицом этой настойчивости России, ее непримиримости, ее неприемлемых нападений на мирных жителей и на критически важную энергетическую инфраструктуру, а также перед лицом того, что Россия оказалась в зависимости от этой войны, мы по-прежнему полны решимости и воли добиваться мира, справедливого и устойчивого мира, то есть мира, который сохранит законные права Украины, ее безопасность и безопасность всех европейцев. Действительно, мы в последние пару месяцев, особенно это явно было видно после встречи на Аляске президента США с хозяином Кремля, мы видели очень много таких моментов, которые поменяли подходы, что называется, ко многим вещам в этой войне, не спровоцированной Россией против Украины. По-другому начали смотреть в администрации президента Соединенных Штатов на эти моменты, и в Европейском Союзе тоже по-другому начали некоторые вещи делать, да? но как бы тут сам подход президента Америки о том, что мол, давайте Европа, мы не будем вам ничего платить, давайте у нас покупайте оружие для того, чтобы поддерживать Украину. Но это все, конечно, в целом подходы поменяло. Как бы вы оценили, насколько эти подходы могут действительно изменить ситуацию? Это game Change сейчас какой-то на пороге уже может быть? но Потому что пока ситуация, честно говоря, как тупиковая выглядит смотрите, во-первых, санкции, которые были введены Вашингтоном в отношении двух самых больших игроков, да, которые торгуют нефтепродуктами, это серьезно и урон. То есть последовали соответствующие решения других стран, то есть начали думать о других поставщиках ресурсов для переработки, да. Последующей продажи нефтепродуктов, и так далее, это все там в среднесрочной перспективе, там 4-6 месяцев серьезно причинить урон э, по экономике Российской Федерации, ну, самое главное, по бюджету, э, с которого они тратят средства на продолжение агрессии в отношении Украины. Это уже в следующем бюджетном году существенно повлияет на ситуацию, которая у них есть внутри, параллельно, если будут продолжаться э, такие шаги и предоставление. Украине новейших образцов вооружения и это будет и усиливать нашу сторону. То есть по мере внедрения дальнейших пакетов санкций в отношении Российской Федерации с параллельной поддержкой Украины ситуация будет все усугубляться для Кремля, и рано или поздно создастся такое пересечение линии паритета, когда продолжение, продолжение агрессии в отношении Украины, да, стоимость этого продолжения будет значительно превышать цену, которую нужно уплатить за ее остановление. Таким образом, через изменение среды, да, условий, это будет побуждать все больше Кремля к принятию решения, что, ну, необходимо приостанавливать боевые действия да, и думать, там о, о других стратегиях. Мы же понимаем прекрасно, что остановление боевых действий ⁇ это не а, отказ от намерения да, ликвидировать независимость и суверенитет Украины. Просто они будут искать иные инструменты, либо отложат во время реализации свое намерение. Но нам важно, как, критически важно, эффективно использовать в этот момент, а, да, сделать работу над ошибками, все эти узкие места, которые есть. Next, да, узкое горлышко принятия решений, которые не позволяли нам быстро обеспечивать развитие оборонно-способности, да то, что препятствовало привлечению дополнительных ресурсов в построении ВПК и обеспечение фронта. А вот это нужно будет быстро все пофиксить. Ну и самое главное вопрос, да, то есть о справедливости несения военной службы. Да, как люди должны идти в ротацию, как возвращаться, период отдыха. Ну, не может быть так, что одни воюют э, год за годом, а вторые в то время э, в тылу, без э, того, чтобы э, какое-то время тоже нести. Бизнес пытается платить больше донатов, а мимо налогов, да, волонтеры работают, но какая-то какая должна быть справедливая система. Если до сих пор есть с этим определенные вопросы нерешенные, то вот в этот период паузы крайне важно вот, решить эти вопросы, поставить справедливый процесс ротации, обеспечить справедливое вознаграждение тем, кто защищает страну. И все это в целом должно повысить нашу обороноспособность. Если же шведы, французы и, возможно, другие страны в это время еще и стать дополнительно вооруженные силы новыми самолетами, новым современным ПВО и другими техническими средствами для усиления технологичности вооруженных сил Украины, то, конечно же, в целом это все усилит украинскую армию и, возможно, даже до такой степени, до такого уровня, чтобы враг отказался от намерения продолжения агрессии. Студия. Ну что ж, да, будем продолжать следить за ситуацией. Руслан, спасибо, что подключаетесь к спасибо нам, и помогаете, да, помогаете объяснить, все, что сейчас происходит. Всегда вам рада на фридом. Руслан Рухов, политехнолог, управляющий партнер компании PGR Consulting Group LLC, автор телеграм-канала Рухов, напомню, к нам присоединился.